Я Егор. И это Roblox Flood Escape. Сегодня мы будем проходить хард. Да, хард. Надеюсь, у нас все получится. Так, скоро этот хард начнется. Мы будем играть в одиночку, я так думаю. А нет, вот к нам еще зашел один человек. Так, опускается лист. Он с пружинкой. Конечно, надо все кнопки нажимать. Не толкай меня. Ах ты. Да пока я могу уткнуть. Два человека. Следующая карта. Поверь мне. Нет, нет, нет. Ладно, первая попытка пробная. Я знаю, некоторые вообще там на изи проходят. Там некоторые вообще на харде, где как на изи проходят. Смотри, какой крутой. Смотри на него. Так, смотрите. Так. Ну, посмотрим. Он не сможет. У него просто не хватит времени. Все, он уже затапливается. А ему надо вот ему надо туда. Да. А если я бы был, да я бы выжил. Да бы мы выжили. Может, не, хоть он выжил бы. Либо мы вдвоем выжили, либо я выжил. Ладно, следующая попытка. Ой. Так, что затопляется? Так. Все, мы проходим. Вот сюда. Нет! Надо было быстрее бежать. Оу. Давай я напишу Комхард. Мы должны сделать это. Немного другие проблемы. Это нормально. Так. Это вышло, которые не пошли.
мы утонули. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, если что. Все идут на изи. И одну... О! Ком хард. Приходите на хард, пожалуйста. Там мы сможем. We will do this. Должны сделать это. Ну давайте. Больше модов. Блин, ну вроде уж много людей. А ни одного нет на хард. Ладно. Ай, ну как я так мог? Ну как? Ты объясните мне. Мне нужны люди, people, тухар. Нужен. Ой, никого нет. Все идут на медиум. Либо на изи. На харда никого нету. Я только не обещаю, что мы пройдем харды, потому что это мега сложно. Фуд фризер. Замораживатель воды. Так, первый уровень вообще легкий бывает. Но этот уровень я люблю. Сейчас нам нужно быстрее действовать. Ай, я даже на эту кнопку не нажал. Но все равно потонул, потому что я не нажал на эту кнопку почему-то. Давай, давай, давай. Я с вами. Ладно, тот убежал. Ну, давай. Давай. Нет, я пожертвовал собой. Ладно. Подождем-ка. Уф. Так. Все, игра закончилась. Никто не хочет на хард. Что я могу поделать? Давай. Что-то здесь кнопки бракованы-то. Вот даже в втором Food Escape нет таких багов с кнопками.
вернее. Нет. Ай-яй-яй. Нет. Это нереально просто. О, я с вами, я с вами. Еще один человек. Все, мы все готовы. Нет, вот здесь вот была лестница. Мне надо было побыстрее. Тут абсолютно все. Погнали обратно на хард. Один человек остался только. Да, он, скорее всего, не выживет. О, ко мне пришел чувак с пружинкой. Как я помню, да. Во, игроки набираются на харде. А чё это так долго живет-то? Та вышла, там изи пошла. The game has ended. Intermission. Да ладно, у нас еще один предал. Он на медиум пошел. Все плохо. Все очень плохо. Ладно, у нас хоть один пружинка есть. Нет, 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 нет. Оп. 4 игрока. По идее, пока что легкие левелы идут. Мне кажется, с нами читеры играют. Я нажму. Беги, беги туда. Нет. Ух, я успел. Ага. Так. Куда теперь? Хоп. Нет. Ну блин, если бы второй человек, то, может быть, мы и выжили. Я бегу к тебе. Все идут на изи и на нормал. Может, мы зря идем на хард. Напишите в комментариях. Они уже открытые. Вы можете написать. Зря мы идем на хард. Потому что у меня нету пружинки. Она, по-моему, все решает.
Так. Бежим. Так. Должен успеть. Вообще круто. Так. Мими. Нет, я чуть-чуть не допрыгнул. Это же была третья комната. Так. Ну, конечно, это не все легко. Хотя я понимаю, как это быть сейчас. Он, наверное, напряженный. Да, он сейчас пройдет хард. Ну все. Вот он. Ему осталось код ввести. Ах, код-то самое сложное. Когда не знаешь, какой код правильный. Вода его уже настигает. Все, он выбрался. Понимаете? О, Господи. Беги. Так, все. Мы должны пройти этот хард. Это сейчас и будет всегда или никогда. А куда дальше? По деревяшке. Нет! Я совсем чуть-чуть переступил и упал в воду. Мы должны это сделать. Я вам уверен. И единственный, кто умер. Но ведь ненормально-то еще справляются. У них уже третья комната и финальная. Но не пройдут, видимо. Ну, мы попробуем еще раз. Кстати, она не может решить коды. Потом ее затапливает. Да, игра окончена. И мы делаем последнюю, финальную игру. Лифт опускается, и мы начинаем. Погнали! Так. А стоп. Нажал. Появилась дощечка. И мы уже в капсуле. Трем людям надо сбежать. Нормально, у тебя есть пружинка. И сколько там побед. Так. А ты как бы нажми-ка на кнопочку. Так, я рискую. Вода начинает затапливать все. Так, yes! Вторая комната пройдена. Третья комната. Блин, еще надо нажимать. Нажимай. Я здесь вот подожду-ка. Так.
Так. Всё. Отключи. Все, пароль правильный. Давай. Нет. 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 Как? Что? Где? Нет. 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 Я. Нет. Сдамся. Она что затопила? Мы почти выбрались. Ладно. Это было эпически. Спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. И удачи. Всем пока-пока.